Здравствуйте. Я вот первый раз обратилась в вашу фирму, «Ваш мастер» называется. Ко мне приехал прекрасный мастер, который зовут Александр. За час он устранил ту поломку, которая у меня была, или ту халатность, с которой была собрана моя кровать. Огромное спасибо Александру лично, фирме, в которой он работает, да, что у вас очень квалифицированные сотрудники и очень быстро как бы делают свою работу и качественно. Спасибо огромное.